Всем привет, дорогие друзья, вы на канале Дехтер, и сегодня я буду испытывать свои возможности в буллитах. Скрип. Что он там рассказывает? Скрип, вратаришка. Пойдем подойдем пока до него. И, собственно, пока иду, хочу вам рассказать. У меня будет 10 буллитов. Если я забиваю скрип 5 из 10, то это ничего. То это не ты, не я. Ничья. Да. Окей. Если я забиваю 7 из 10, выиграл я. А 6? Ну, Как ты считаешь, я не помню. 5 ничья, 7 побед, а 6 что? Миша, все переписываем, у тебя скучное лицо. Тебе никто денег не даст. давай 5-6. сними, 5-6 пускай будет. 5 ничья, 6 победа твоя, 4 победа моя. Давай по новой, Миша, все хуйня. По правилам буллиталити. Да, по правилам То есть буллиталити. любое мое касание, все. Ну да, тебе пускай Не будет. до конца Чуть-чуть работает. пускай тебе поблажечка В смысле будет. поблажки, это правило буллиталити. Да Димки хуй Картаве талите, набери, это... ё-моё. Да бля, это шляпа, согласись, реально. Не, можем доиграть до конца, пока мяч не Согласен заберу. так играть? Пока мяч не забираю. Да, Все. согласен Пока так. мяч у меня в руках не окажется. да, согласен так. Да, работает. Ну или в Всё, аут окей. улетит. Это знаешь? Даже если я выбил в аут, то это... Ну все. Да, конечно. Все. 5 буллитов я забиваю, я проиграл. 6 ничья и 7 выиграл я. Собственно, наказание... Че, я думаю, оно будет интересное. Я думаю, мы придумаем его в конце ролика. Так что смотрите обязательно до конца. Пальчик вверх. И обязательно в комментариях, получится у меня это или нет. Он считается одним из лучших вратарей медиалиги. Я пока что не считаюсь лучшим нападающим. Но сейчас посмотрим. Сейчас посмотрим. Как X ток ха, как X ток ха. Давай, сладенький. Хорошо. 1! Хорошо. Но не радуемся пока. Хорошо Еще было. много, еще много. Хорошо. Спокойно, мы не паникуем. Так, а коридор там какой был, не помнишь? Что за Буллиталити? коридор? По вратарской? Начинается уже. Ты не нервничай, чтобы фальстарта не А было. можно мне эту повесить? Что? Чтобы пульс был. Конечно, у тебя там уже 180. Тихо, бля, родной, тихо. Что ты делаешь? Ты Это что, всё левша, херня. что ли, Дим? Это все пока херня. На 7 только начну радоваться. Так, еще надо. А что надо, блин? Надо отбивать, что? В принципе, логично. Если верите в меня, дайте шуму. Готов? Я да. Ой, хорошо. Без эмоций пока. Не хочу распыляться. На самом деле серьезно настроен, без всяких. Хочу ему просто утереть нос. Все, пора включаться. Пошла работа. Тихо, родной. Да нет, смотри, Тихо, что он родной. делает. Как он хорошо это делает. Тихо, Мастер. брат. Неплохо, неплохо. Видно. Без нервов. Ты готов? Скрип. Да. Будет на что вздрачнуть. Нет, он все в одно Пять. движение делает. 5. Че брат говорил, 10 не будет? 10 не будет точно. Меня это цепляет. 10 точно не будет. Бля. Он издевается надо мной. Он издевается. Ничья уже есть у тебя в кармане. Один забить у победы. Но десятку он точно не сделает. Пока что не хочу. Я хочу к нему подойти, обнять его, но держусь, чтобы не сбиться. На самом деле, это сейчас было издевательски. Он этого не достоин. Фух. На мирном, брат. Ну 10 точно не должно быть. Не может быть этого. Как так-то, Дима? Соберись, ёпта. 7. Моя победа уже в кармане. Что-то здесь не так. Где-то здесь подвох. Победа уже есть, но у меня задача сделать 10 из 10, либо сделать вам сейчас красоту. У меня начинается вот это мешкование. Хочется и это, и это. Типа сейчас эластика, перекидывание. Все подряд. Или сделать 10. Вот пока видео на стоп ставлю, вы напишите, что делать. Ну и рожа. Да нет, Егорыч, это у него лицо такое. Смотри, он вообще без нервов. А если бы трибуны стояли? Изи, брат. Давай. Дайте шуму. Сейчас
секунда, сейчас! Одна секунда, сейчас! Не буду испытывать тебя, мучить. 8, смотри, он делать. Не, а серьезно, а если бы полные трибуны? Вот Брат, всё, так же. поле. Готов, брат? Да. На мне, сука, доллар, я ща кончу, hold on. Ай, хотел уже красоту делать. 10 не будет! Брат, ну специально делал. 9, давай дам, 10. Очень хотел тебя, после 7 хотел очень тебя обнять. Блять, нахуй я тоже этой херней начал заниматься, согласен? Как будто 10 бы сделал. И вот эти сомнения, так сказать, у вас рассеял вообще. А так вы будете сейчас там в комментариях, да, наверное? Поэтому сейчас забивать надо и все. Погнали. Девять было. Да! И пошел. Эй, не еби меня, брат! Это... Все, брат. Я думаю, так мы можем закончить. Ладно. Спасибо всем. Пальчик вверх, поддержку скрипу. Типа на максимум делали. И он, и я. Я видел у него горящие глаза. У себя тоже я хотел, так сказать, ему принципиально доказать, что типа что-то могу. Пальчик вверх, комментарий. И наказание, собственно, что, брат? Я тебе скажу. Друзья, ну что, мы на месте выполнения наказания со скрипом. Скотч, стол, привязываем скрипа, и он просит подписку на мой канал. 3 подписки. 3 подписки, брат, ты просишь на мой канал, и все. Давай вот здесь пошли. Второй. Вот сюда. Ребята, у кого YouTube есть сейчас под рукой? Подпишитесь, пожалуйста. Чтобы меня отписали. Да, приколюха. Подпишитесь, пожалуйста. В YouTube подпишитесь, пожалуйста. Не, отрезать не надо, надо подписаться. В YouTube зайдите, пожалуйста. Канал Дехтер. Подпишитесь, пожалуйста, в YouTube. Да, YouTube Дехтер. Там увидишь и комментарий под последним выпуском. Он похож вот на это вот. Ну вертел, ты посмотри на него. Халяльный. Что, надо Дехтер. Дех, покажи, куда подписаться. Английскими буквами Дехтер. Английский? Да, не, H, это ты Декстер пишешь. Надо Дехтер. Дехтер. Вот, X удаляй тоже. X. И Х ставь. Х, да? Да, H. H. X удали, у X удали. X удали. Да, и Х. Так. Это что такое, а? Вот, и Х ставишь. А, Дехтер. Дехтер. Вот. Дехтер. Не английскими Декстер, а Дехтер. 3 было? 2. В смысле 2? Вот, раз, девочку еще. А, и комментарий под последний выпуск. YouTube, да. Покажи, как там по-английски? По-английски. Английскими Дехтер. Да. Да без проблем, давайте будем помогать. Все, удачи. Все сделал? Да. Не, все равно, все, кто подписались, отпишитесь нахрен. И подписывайтесь больше. Не подписывайтесь больше, он бестолковый. В целом, мне кажется, достаточно прикольно. всё сказал. Некомфортные Я всё сказал условия твоим для подписчикам. скрипа. Я Но всё за сказал. него пальчик вверх обязательно. коем Ну и за случае мои не вырезай. булиты обязательно. Тоже Ни в коем случае не пальчик вверх. вырезай то, что я сказал. И все отписывайтесь от С него. вами был Дехтер и скрип. Отписка и дизлайк к этому видео. Ну что, ребят, вы сами все прекрасно видели. То, что я не забил один буллит, это просто дурачество было. Я забью 10 из 10 любому вратарю медиалиги. Пишите внизу, кого бы вы хотели видеть. Ну и, конечно же, ты, вратаришка с медиалиги. Если ты готов со мной посостязаться, пиши, я жду ваши предложения. Как их ток ха,
как X, только ха.